Стоит уважаемое собрание э, от имени э, детской клиники медицинской сети которую, в этом зале. И э, разрешите я представить вашему вниманию небольшой доклад, который посвящен э, проблемам интеграции детской клиники. И я назвала его да, от частного к э, Что касается общего, его будет не очень много. Это будут вот какие-то предложения, буду работать. Что касается э, частного, то я постараюсь рассказать о тех инновациях э, медицинских, ну, такого, интеграции нашей детской клиники, которая на сегодняшний день представлена э, в детской клинике медицинской сети Доброволь. Интеграция медицинских услуг. Э, мы говорим о том, что на сегодняшний день это весьма успешное такое вот э, решение управленческое. Что такое вообще интеграция? Это понятие впервые было введено в 90-е годы, введено как политическое решение Мирового банка в плане интеграции первичной медицинской помощи. Тогда была задача такая, вот три задачи решила таким вот решением. Это децентрализация, уменьшение денег на государственную медицину и внедрение такого рыночного подхода. В данном случае мы рассматриваем интеграцию не... и врачом э, клиники. Э, опыт эффективности и питации в плане детской клиники я расскажу чуть позже. Хай разрешите вам будет вот представиться, детская клиника это одно из подразделений медицинской сети Добробуд. Такое э, находится на рынке в течение... территории больницы Медгородок, поликлинику на территории на Воздуховском проспекте, имеем неотложную помощь и имеем детскую клинику, которая расположена на улице Татарская Мы представлены в трех городах, в Киеве в виде четырех подразделений, в городе Ялта и в городе Героя Донецке. В городе Герой Донецке там есть большая такая клиника, пятиэтажная, представлена такая совместная клиника и взрослая клиника. Мы оказываем услуги как для взрослых, так и для детей. Ну, направление нашей деятельности, они представлены на слайде. На сегодняшний день медицинские сети будет, это только по городу Киеву, работают 180 докторов, 180 медсестер, 70 менеджеров, и ежегодно через по городу Киеву мы имеем такие данные 75 тысяч человек, пациентов. Что касается детской клиники, я хочу сказать, что на сегодняшний день детская клиника состоит из 142 человек это штатные сотрудники. Вот, э, может быть, в других подразделениях не могут быть люди, которые приходят. У нас консультации, сведены на нет. Это люди, которые полностью перешли в Добровод и э, работают здесь в течение года. Ну, вот так выглядит детская клиника, улица Татарская, двое. один настоящее здание. Здание расположено в поликлиника, расположен стационар на 11 коек. Для частной клиники это достаточно большая, такая весомая коечный фонд. И э, с января вы видите, что это отдельное состоятельное предразделение и 32 тысячи клиентов за 2009 год. Это цифра, которую вот мы уже сдали в, в Что такое интегрированная медицина? Ну, э, на мой взгляд, я тоже смотрела энное количество таких вот э, определений. Э, считаем, что это способ организации медицинских услуг. Этот способ построен на сотрудничестве. начать э, с последнего пункта страховые компании. Мы сегодня говорили о том, что вот, Татьяна Андреевна Микнова разработала там 140 стандартов, в детской клинике давно разработано 280 стандартов, да и у каждого здесь сидящих есть свои стандарты, которые мы делаем на основании протоколов оказания помощи, которые представлены нам МОЗом. Что-то мы дополняем, у нас больше возможностей, у нас, мы можем предложить более эффективный путь постановки диагноза, более короткий, чем государственный здравоохранительный все согласитесь в том, что на рынке присутствует еще один стандарт. Стандарт страховых компаний. К сожалению, этот стандарт, вот до тех пор, пока у нас не будет общего стандарта работы с страховыми компаниями, будут страдать наши пациенты. Потому что, извините меня, лечить вирусную инфекцию физиологическим раствором стандартов общих и выработать единый подход по работе со страховыми компаниями, с тем чтобы мы не знали демпинговые цены, как делают вот сейчас мои появившиеся клинике и э, ну совершенно нереальные, аргументируя тем, что таким образом становится помощь весьма доступна. Ну, это немножечко другой аспект этой проблемы. Еще одно, я бы вот хотела вот еще второе, теперь государственные медицинские учреждения. Мне кажется, что вы, наверное, все слышали выступление нынешнего премьер-министра, ну, руководителя МОЗа нашего о обязательном медицинском страховании. Вот это обязательное медицинское страхование, вот так как вот на Западе, у людей есть выбор. Они могут идти, имея эту страховку, дорогие учреждения, могут идти более дешевые, а могут оказывать вот эти могут в помощь совершенно такие вот какие-то там учреждения. совершенно такого конкретного медицинского направления, которое могло решить вопросы ну, населения э, Украины. Это однозначно. Ну и вот теперь, что касается частных клиник, я теперь расскажу о том, вот, что в детской клинике мы имеем и как мы реализуем этот вопрос. Мы э, говорим о том, что интеграция для частных клиник... помощи стационар и обратно возвращение. Кроме того, э расширенный пакет, э, что здесь еще я имею в виду? У нас э внедрена программа э школы для беременных. Это очень классная вещь, потому что э нужно обучить, как правильно себя вести, вам получить, вам и будущее учить. Но э мы поставили эти занятия таким образом, что они проходят на базе, во детской клиники, у нас есть зал большой ФК. То есть мамы могут перинатальный психолог, который работает с этими мамами, это тоже человек, который работает в детской клинике. Вот таким вот образом приближая вот этот пакет, расширяя его таким образом, мы увеличим не только лояльность пациента, но мы увеличим также и приток этих пациентов. Ну, доступность для пациента – новейшее достижение медицины, высокая результативность. Я считаю, что этот лозунг он для всех работает. Что здесь хотела бы отметить? Достаточно сложно чувствовала о том, насколько сложно вот что-то сделать, ты напишешь диссертацию, а внедрить вот это, это практически невозможно. Ты никому не нужен, он вот написал себе и до диссертации. В данном случае, значит, мы берем вот эти разработки, которые есть, паговские разработки, кооперируемся с учреждениями КМАПовских, с КМА. то, что у них есть интересно, мы внедряем у себя. И вы знаете, это порой дает отличные результаты, потому что